На удивление, для механической клавиатуры очень тихые, я бы сказала. Послушайте, и даже пробел. Надо же, я даже не ожидала, что механическая клавиатура будет такой тихой. Обычно у знаменитых всяких фирм это стоит очень дорого. А учитывая цену этой клавиатуры, это классно. А какой пробел тихий. Обычно именно пробел громыхает. Молодцы, Red Dragon, как всегда, они меня удивили. Вот пробел такой громкий. Дальше идем. Вот медиа клавиши самые тихие. Плюс такой дребезжащий. И Enter тут такой же. Ну, так, достаточно тихая клавиатура, на мой взгляд, кому как. Короче, пробел самый громкий. Ну, маленький шрифтик. Вот. А вот медиа клавиши и самые мягкие. Вот это мне так нравится. Увеличение, уменьшение громкости. Такая прелесть. Как мы видим, клавиши буквы звучат по-другому, нежели такие как Enter, Shift по-другому, пробел. Ну, как всегда, самые громкие это пробел и Shift. А Enter уже тихий. Нормальная тихая клавиатурка никому не будет мешать. Вот самые громкие у нас Shift и пробел. Ну, остальные клавиши тихие. Все нормально. Вы это слышите? Эта мембранка, можно сказать, абсолютно тихая. Даже пробел. Послушайте, пробел абсолютно мягкий. Как вы слышите, даже моему попугайчику нравится эта клавиатура. Он вертится вокруг меня.
Да, и мешает мне снимать видео. А может, он просто хочет сказать, что Redragon это класс? Смотрите, ведь у других клавиатур, когда берешь пробел или Shift, к примеру, все дребезжит и громыхает. Но здесь нет. Вы чувствуете, как все сделано. Послушайте, тому, кому нужна так тихая клавиатура, и это то, что нужно. Ну что могу сказать, если вам нужна тихая клавиатура, то вы ее нашли. Вот этот вот, кстати, мягкий звук. Здесь погромче. Красные, видимо, специально сделали такими громкими. Для механической клавиатуры замечательный звук. По мне так очень приятный звук для механической клавиатуры. Такой щелкающий. Вы чувствуете? Абсолютно тихая механическая клавиатура. Вот эти вот только погромче. Shift, Enter. А так, тишайшая клавиатура. Это всем, кто хочет всегда механическую клавиатуру, но при этом, чтобы она была тихая. И в этой клавиатуре все ваши фантазии исполнятся. Это просто невероятно. Просто невероятно. Кстати, интересно, вы слышите, у меня в компьютере звук получается какой. Интересно, что бы это значило. На Ctrl и Shift нажимается, и появляется вот такой звук. Alt. Alt тоже. Caps Lock нет.
видно, что все здорово и классно. Так, клавиатура тихая, очень тихая. Мембранка. Вот единственное, что пробел. И там есть звук пружины. За счет того, что, видите, вот, видимо, вот это вот металлическая такая проволока тут удерживает. Вот они, эти пружины. Наверное, тут возникает такой звук. Вот такая есть особенность. А остальные клавиши тихие. Ну, по ощущениям, очень приятная клавиатура. Для механической клавиатуры негромкая и просто приятно нажимать на клавиши. Просто прелесть. Мне очень нравится. Ну, звук, сами видите какой, да? Говорить излишне. Да, нехило. Ну, буквы хорошо, а вот пробел, звук такой, как будто вы что-то забиваете при ремонте. Так что, если вас кто-то, к примеру, вам мешает, вы можете этим пробелом заглушить того, кто что-то вам говорит. Тоже, кстати, удобная функция. Почему бы и нет? А вот буквы, нормальный звук для обычной механической клавиатуры. Можете послушать звук. Может, кому-то это громко. Я не знаю, я люблю и громкую музыку. Вот эта клавиша, конечно, гораздо громче, чем эти. Чем буквы. Enter, Backspace, Shift.
вот эти все клавиши. Вот пробел,